Знакома вам такая ситуация? Тогда смотрите это видео до конца. Всем привет! В этом видео будем пробовать избавиться от неприятного визга тормозов. Посмотрел в интернете, почитал, как это делается. Сам никогда раньше этого не делал, поэтому буду делать это первый раз. Сейчас доберусь до дома и покажу, как мы это будем делать. А потом мы проверим, насколько это помогло, и помогло ли это вообще. Избавляться от скрипа тормозов я буду путем зачистки тормозного диска наждачной бумагой. Итак, переворачиваем велосипед вверх колесами и снимаем одно из них. Я решил начать с заднего. Скрип издает тормозная система из-за попадания в нее грязи и пыли. Также источником скрипа может служить неравномерное прижатие колодок к тормозному диску, что создает вибрацию и такой вот характерный звук. Вот на диске видны следы неравномерного его износа. Чистить я буду не только ротор, но и тормозные колодки. Для этого извлечем их из тормозной системы. Пассатижами разжимаем и вынимаем шплинт. Далее аккуратненько при помощи отвертки вынимаем сами тормозные колодки. По тормозным колодкам также видно, что износ происходит неравномерно. Далее надо демонтировать диск. Я это делаю при помощи шуруповерта. Снимая диск, запомните, какой стороной он стоял, потому что диск имеет направленность. Если по какой-то причине вы забыли это, то это не так страшно. На диске есть стрелочка, которая указывает направление движения колеса. При ближайшем рассмотрении диска на нем видны глубокие царапины и канавки, от которых нам следует избавиться. Далее мы берем не очень крупную наждачную бумагу, в моем случае это 180-ка. Кладем ее на ровную поверхность и начинаем круговыми движениями зачищать наш диск. Далее берем более мелкую наждачную бумагу и проводим финальную шлифовку. Вот такой вот чистенькой и красивенькой должна выглядеть поверхность хорошо работающего тормозного диска. Таким же образом чистим тормозные колодки. Но делаем это аккуратно, чтобы максимально мало стереть тормозные накладки. Красота! После всех этих процедур ацетоном или растворителем обезжириваем диск. При этом обязательно работаем в перчатках, чтобы на диске не оставался жир с наших пальцев. И устанавливаем все в обратной последовательности. Не забываем о направленности тормозного диска. Тормозные колодки обезжиривать не надо, но и также руками трогать за накладки не стоит. Обращаем внимание, что колодки наружные и внутренние разные, они должны быть подписаны, и аккуратненько вставляем их в тормозной цилиндр. Не забываем ставить и развальцевать шплинт. И устанавливаем колесо на место. По такой же аналогии проделываем все процедуры с передними тормозами. На камеру снимать этого не буду. И увидимся уже с вами на улице. После того, как мы установили всю тормозную систему на велосипед, ее надо обязательно притереть. Для этого надо разогнаться примерно до 30-40 км в час и плавненько нажимать на обе ручки тормоза одновременно передним и задним колесом. Поездил на велосипеде, попритирал колодки. Поначалу тормозов практически нету, поэтому будьте аккуратнее, если вы будете это делать на какой-то склоне. Признаю, что в моем случае полностью не удалось избавиться от скрипа на заднем колесе. Все-таки чуть-чуть там подпискивает. Вот, скорее всего, мне придется поменять уже колодки. Второй год я их использую. И изначально я думаю, что на велосипеде стоят колодки не очень хорошего качества, поэтому мне их придется заменить. Предпочтение надо, конечно, давать колодкам с органическими накладками. Если этот видеообзор оказался вам полезным, буду рад. Если он вам просто был интересен, ставим лайк, поднимаем палец вверх. И подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. Еще увидимся. Пока-пока.